Дорогие друзья, наступило лето и для теплиц, ну и не только теплиц, очень актуален вопрос, это то, как проветривать теплиц. Часто получается так, что теплица находится без присмотра какой-то определенный период. И мы не можем каждый день приходить, открывать, закрывать формульки, чтобы она проветривалась а без проветривания все растения в теплице просто-напросто задохнутся. То есть буквально достаточно 2-3 часа жары в теплице выше, чем 40 градусов, и все, и у нас в лучшем случае происходит стерилизация растений, а в худшем случае им очень и очень тяжело. Поэтому встает вопрос об автоматизации процесса открывания и закрывания фрамок. Существует много разных механизмов и вот с некоторыми автоматическими термоприводами или автоматами для проветривания теплиц мы сейчас более подробно и познакомимся. Итак, у нас представлено несколько вариантов. Это термовент и унивент. А термоприводы, которые выполняют функцию открывания и закрывания форточек. Основной элемент, который находится в любом термоприводе, баллончик такой с поршнем, который двигается. Здесь находится гидрогель или какая-то субстанция. Никогда туда не залазил, не смотрел. Но смысл его следующий. То есть при нагреве он расширяется и, соответственно, толкает поршень. При охлаждении он обратно сужается и поршень возвращается в положение вот существует опять же как я повторился это на 7 килограмм и на 15 килограмм здесь оцинкованы здесь такая конструкция это 7 килограммовая но здесь алюминиевый он посерьезнее пожестче то есть по функциональней Итак, когда они приходят они выглядят вот в такой комплектации то есть поршень крепежный элемент и сам механизм толкатель. собирается он очень просто мы ну, сначала закручиваем поршень сюда одно совпало отверстие с другим и соответственно мы ставим шплинтик и зафиксировали закручиваем в резьбу все у нас механизм готов потом фиксируем кронштейн для крепежа то есть в зависимости как он у нас будет крепиться или так или вот таким вариантом Сюда каркас, сюда форточка. Сейчас, поскольку у нас температура здесь где-то плюс 25, он уже чуть-чуть приоткрыт. Данный механизм он может регулироваться и открываться в температуре от 17 градусов до 30. Если мы хотим, чтобы наша форточка открывалась при более низкой температуре, нам надо максимально закрутить этот поршень. Здесь каждый виток это 0,5 градусов. Раз. Вот мы прокрутили. Два. То есть два витка мы сделали, у нас уже механизм будет открываться на 1 градус раньше. Еще прокрутили. Раз. Тут есть меточка. И еще прокрутили. Два. Все, у нас еще на градус. То есть вот таким образом мы можем отрегулировать температуру открывания. Кстати, можно вот проверить, как он реально работает. Давайте сейчас Пускаем горячую воду. Как сказать, мечта конструктора строить самолеты, в итоге я строю теплиц. Ну что, пробуем. Что? Так, все, тихо. Итак, мы взяли горячую воду и сейчас окунаем поршень и посмотрим, как это все работает. Вот такой механизм, в принципе, довольно простой в эксплуатации, может долго служить, если правильно эксплуатировать его. На него срок дают два года, то что он прослужит. Максимальное расстояние открывания это 32 сантиметра, вот. И таким образом он работает. Что нельзя делать, основные ошибки, с которыми сталкиваемся мы, и из-за чего выходят эти все механизмы из строя. Первое. Его нельзя насильно открывать или закрывать. Дело в том, что вот этот поршень, если его усилием толкать, он просто-напросто слетает с направляющих. И потом он спокойно ходит туда-сюда. Поэтому его нельзя... Вот если у нас форточка закрыта, мы ее а, хотим открыть. То есть тогда мы просто-напросто можем вырвать. Можем вырвать сам поршень из цилиндра. Раз. Его нельзя насильно закрывать. Это два. И часто бывает следующая ситуация, что форточку, к примеру, на ночь раз закрыли, на защелку или на задвижку, а утром порши начинает толкать. Он толкает, толкает и что-то где-то ломается. Или форточку выгибает, или механизм вырывает, потому что усилие идет. Тут намного больше, чем 15 килограмм. Просто механизм толкателя, то есть он рассчитан на 15 килограмм, то есть чтобы его не перегрузить реально он днул форточки, то есть из трубы 30 на 30, если у него не было выхода, куда двигаться. Поэтому форточки всегда должны быть открыты или закрыты, свободно открыты или свободно закрыты, чтобы механизм имел возможность открываться и закрываться. Ничто не должно быть на преграде, это может привести к тому, что механизм поломается. Это первый момент. Второй момент, надо необходимо ставить ограничитель, потому что форточка, к примеру, открылась, пошел ветер, форточку он дернул. То есть форточка, то есть вот эти все части, пружинка, вот это все просто не рассчитано, когда форточка, к примеру, там 3 квадратных метра, у нее есть определенная парусность, и получается форточка ветром подняла, вот эти все механизмы ломаются, то есть они не рассчитаны на ветровые нагрузки, то есть для этого нужны ограничители, то есть мы ставим, к примеру, на большие форточки ограничители, это цепочки, это тросики, то есть у нас есть ход, да, там 32-35 сантиметров, и вот цепочка до 35 сантиметров, она не позволяет дальше механизму открываться. А это бывает, когда сильный ветер, то есть он толкает, и это все вырывается. Где такая ситуация случалась? Есть у нас вот односкатная теплица, и вверху у нас находились форточки. И вот, получается, форточки у нас открылись с помощью термопривода. И идет у нас ветер, встречный ветер, идет по крыше, он бьет по форточкам, и они вот так подрываются. То есть вот поэтому обязательно должен быть, если у нас форточки находятся где-то вот в таких на крышах и прочих, должны быть обязательно ограничители, потому что здесь ограничителя нету, и он не рассчитан на то, чтобы были вот такие потоки. Форточки, которые идут в дверях, в боковинках, они нормально, они выдерживают вот эти все моменты, там нету таких потоков, но вот на односкатной там теплице, где была большая площадь, где была возможность ветру поиграть, погулять, то вот эти механизмы открывались. Да так эти механизмы довольно хорошо работают. Отлично справляются, когда у вас есть теплица на даче, и вам надо уехать на несколько дней, и когда вы поставите такие приводы, ваша теплица будет дышать, она не задохнется. То есть, когда температура поднимется, эти форточки откроются, а когда температура опустится, естественно, они это закроют. То есть, с помощью этой регулировки ваша теплица будет комфортная и хороший урожай. Поэтому благодаря этим механизмам. В летних теплицах не нужен постоянный контроль за тем, какая у вас температура и насколько надо открывать форточки. Они это выполнят самостоятельно. С помощью небольшой регулировки. То есть, если мы крутим по часовой стрелочке, то у нас эти механизмы будут открывать при меньшей температуре, если выкручиваем при большей температуре. То есть отрегулировать можно от плюс 18 они начнут открываться, до плюс 30 они начнут это самый минимум, когда мы почти полностью выкрутили поршень. Поэтому рекомендую пользоваться такими механизмами, если вы хотите автоматизировать процесс вентиляции в вашей теплицы и создать в ней нормальный климат без перегрева. То есть, днем форточки откроются, вечером форточки закроются и все будет отлично.